Добро пожаловать на наш канал. С вами Ангелина Кедрова. Подышите с нами на воздухе, на морозном. Погуляйте по белому чистому снегу. Дом в лесу наш. Минус 11 градусов сегодня. Вчера было минус 4-5. Вообще теплынь. Стабильная, красивая зима. Вы колите дровишки? Сейчас хочу. Ага. Соседи затопили печку. У всех, конечно, здесь и теплые полы уже. Но печка или камин — это, конечно, шарм. Живой огонь. Здорово и замечательно. Вот Андрей понес на веранду дровишки. Где-то полбака у нас этого зеленого уходит. Топим камин. А так потом покажем в доме электрические батареи финские. На стенах висят. 6 позиций там. Но мы на ночь двоечку ставим на батареи. То есть хватает этой двойки. 20 градусов в комнате, утром просыпаемся. На двойке днем иногда включаю на тройку. Так вот, днем иногда, когда минус 3, минус 4 на улице стабильно, то на двойках батареи. А вот как если сегодня минус 3, сегодня минус 11, ночью обещают минус 14. Сейчас батареи, потом покажу, зайдем в дом на троечке. Ну и на ночь, вечером вернее, будем пить чай после ужина. Затопим немножко камин для души, для поддержания. Такое теплое сердце дома. Камин в доме. Могли бы, конечно, обходиться без камина, без печки. Если бы ставили батареи финские, включали на 5, на 6, то вообще была бы жара и без камина. Можно было бы вполне обойтись. Вот снега. Еще 2 февраля. А у нас уже выше колен снега. Вот после бани здесь кувыркаемся в этом снегу. Обтираемся снегом после баньки. Выходим из бани и на снежок. Заходите на наш канал, комментируйте. Благодарим за просмотры, лайки и подписывайтесь.
удачи. Всем удачи. До встречи. Пока-пока.